о событиях связанных с проведением предвыборной кампании очередных выборов народного депутата политическим дома избирательному. Из них 5 фактов это обстранение агитационных материалов, неправомерных по заявителей, 10 фактов о подкупе избирателей по мнению заявителей, 15 фактов проведение незаконной агитации, 3 факта повреждения бигбордов и 21 факт это категории других. По сообщениям о событиях, связанных с избирательным процессом, полицейским территориальным подразделением Главного управления национальной полиции области принято следующее решение. По пяти информация внесена в единый реестр досудебных расследований, иначе уголовное производство. По 20 материалы заключения списаны. По 3 составлены административные протоколы по статье 152 Админкодекса. кодекса нарушение, это, это, нарушение госстандартов норм и правил в сфере благоустройства населенных пунктов. 24 материала в настоящее время находятся на рассмотрении сотрудников полиции. Решение не принято. Это свежие материалы. Из числа зарегистрированных ЕРД, ну, имеется в виду переменами права, которые были были числа Значит, по статьям Статья 171 по Уголовного Украины, включающая как препятствование законной профессиональной деятельности журналистов. Одно. Статья 157 Уголовного кодекса Украины, препятствование деятельности официального наблюдателя. Одно. Статья 160, часть 1, Уловного ходеса Украины, подкоп избирателей участника референдума. Одно. И статья 194, часть 1 Украины, умышленное уничтожение и повреждение имущества 2. Вот это все основные материалы, по которым в настоящее время проводится расследование. И по его итогам мы можем делать какие-то выводы. Пока еще говорится об этом рано. Все находится в процессе. Ну вот, как принципе, основные цифры, которые были озвучены. Информация, ну, я так понимаю, теперь задавайте вопросы, на которые я смогу, я смогу ответить. Павло Солоника, власне, ранньо виступував. Едар Владимирович, нещодавно ви в своєму пості, в Фейсбуці кілька постів писали про або однакли, або як ще не знати, деякі ЗМІ там поширюють інформацію правдиву чи неправдиву. Рекомендуйте, що малося на увазі, і ви там грозили судом, так що дошло діло? Ну, нікому нічим не грозили, якщо це констатує так, як це вже стає поздно. Ну, просто, очі два жартаж, який возник вокруг нашої відбирательної кампанії в Чорній області, Но ну, у нас такой знаменитый округ, это 26 206 25 и сами-сами видите, что на протяжении последнего времени к нему никакого пристальное внимание. Но, э, учитывая то, что очень много информации и предварительных фактов, указывающих на то, что э, ну, будет проводиться какие-то мероприятия, которые мало связаны с законом, естественно, полиция — самое серьезное подразделение правопринципа, которое сможет в полном объеме этого противостоять. Естественно, я буду делать все от меня зависящее чтобы э, все правонарушители были привлечены к ответственности. Опять же, дальше развивает логическую цепочку. Тем, кто это будет делать, это, это, это ясно не, не нравится. Поэтому они используют все возможные и невозможные средства для того, чтобы борьбу с этим прекратить. Вот это я этим, этим могу лишь объяснить ту, ту информацию, которая появляется в отношении меня, самого разного рода средствах массовой информации. Но, как я уже говорил, такое впечатление создается, что я в основном действующее лицо компании избирателей. Они а а депутаты, они а кандидаты в депутаты. Я не являюсь этим действующим лицом, естественно. Я просто приму, буду предпринимать максимум усилий законных для того, чтобы пресечь все возможные правонарушения. И думаю, что это удастся сделать. кто-то судивший, Ну, посмотрим, почему. А суть этого всего, в чем была суть то, что вы писали? То, что ну, журналисты как... написали, скажем так? Зачем просто? Я понимаю. даже толком не вникал, у меня, я не настолько там активный пользователь, пользователь интернета. И... И про суд же вы написали все? Нет, ну нет, я написал про суд, потому что есть явные факты, факты которые там, там писало, что я где-то куда-то хожу в СЭК зарабатываю себе пенсию 30 тысяч. Но у меня жена узнала о том, что вы не да, надо же идти зарабатывать уже. не же просто я читал об этом. Ну, какие-то там фотографии, где я в Дима ходил какой-то. Я, не знаю, где он честно говоря. Какая-то информация о том, что я там, будучи начальником УВД, ездил в АТО чтобы заработать себе статус там, начальника, то, ну, не, не, дай бог быть там, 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 куда, там кто-то писал, быть там, где было в Я ради этого туда ездить. Я сразу об этом. Ну, такие факты, которые, ну, как минимум, это можно назвать. Обидно ли? Ну, обидно, наверное, в некоторой степени. Взрослые понимают нашу, нашу ситуацию, нашей стране, нашей области в частности. Поэтому реагировать на еще уже эмоционально не будут тоже. А, ну, отвечать как-то же надо. Ну, вы же начали вылыжь, вот, насколько я знаю. На Но, на Ну, до того, що як були начальником командувати, так? Так, А Скільки, часу? Це було 18 днів, це був період оточення підрозділів наших військ в районі Чорностуна, в районі Дербаса. І вот це оточення. На посаді начальник ТВО ви не їздили, звісно. На цій посаді насправді я там тому, кому-то приходиться довезти монтаж У мене кілька запитань, якщо колеги дозволять. Перше я вже ширяться чутки те, що були обшуки в Поліському оберегу, ну, 206-го актуальні питання. І якщо є і були обшуки, підтверджуєте ви цю інформацію чи спростовуєте, то будуть і арешти, і якщо так, то чи можна через благодійний фонд довести цей квітку, про які зараз всі говорять, які зараз носить на устав? Смотрите, ми пока говоримо, я відповідаю на питання, перших про війська. Мені о них нічого не звездно, і підрозділення, которые я війська не проводили, в тому числі і в порискому Так, Дальше развивая эту же тему, дело в том, что в настоящее время информация, которая есть, и ситуация, которая есть сейчас, не позволяет в полном объеме говорить нам о масштабной пассивикации. Насколько мне известно, и известно сотрудникам полиции, это все готовится делать в ближайшее время. То есть это еще, я так думаю, нас ожидает впереди, и пользуясь позже, позже встрече, в наших случаях, хотел, хотел бы еще раз сказать то, что полиция предпримет максимум усилий для того, чтобы привлечь всех, чтобы заниматься подобной как и Если раньше это там сходило с рук, то тут у нас разные ситуации были, то мы постараемся в этот раз обеспечить более-менее, не более менее а знаете, для меня принципиально то, чтобы было обеспечено свободное более заявление карты. Ну, хватит делать дураками, в, в конце концов, жителей нашей области Уже даже это вызывает у меня больше, больше эмоций, чем даже чем то, что пишут там. Ну, мы тут живем все вместе, хватит уже считать нас идиотами. А, до речи, по 205-му округу, когда были, например, те же справы по порушениям, по подкупах, сколько справ было доведено до суда, сколько решений было, было, было? Не было, не было доведено дел до суда, Потому что, вы сами понимаете, позиция суда в то, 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 же время была озвучена на Белопубничке. Что те, те, факты, которые были в то время, были, были решения судов по обоим фактам, по обоим кандидатам, и суд признал действия правомерными. А если механизм очикулицы, да? вы про него знаете, вы можете про него поверить, чтобы она разумели, что... Всем не является, для всех нас, живущих в этом городе, и говорящих на эту тему людей, не является тайный механизм. Он был создан не сегодня, не вчера, а уже несколько лет назад. И, к сожалению, к моему большому и, и, к сожалению, для всех мыслящих людей, действует довольно, э, ну, довольно эффективно в территории. Ну, это связано, наверное, и с э, неэффективностью законодательства в некоторой, некоторой степени. Да? Связано, может быть, там, ну, с тем, что население амортизировано во многом, во многом своем. Да? И связано с тем, что обманывают тоже население во многом. Войта у заблуждениями, всеми этими механизмами лжеизбирательный. Но ну, вот всем известно, что этот механизм, так называемая сетка, либо пирамида, его можно как угодно называть. Мы все о нем знаем, мы прекрасно знаем, о чем, идет речь, не один я это знаю. Вот будем пытаться противостоять ему, ну, я предлагаю делать это всем, всем вместе, потому что ну, то, что происходит, у нас выходит за понимания. еще одно запитание еще до вчерашних обшуков главного санитарного лекаря Денца, Почему это делается именно сейчас. У нас уже есть один пример из ветеринарной медицины минулого года, также такой период это Чьи есть ли причины, если знали раньше про эти коррупционные схемы, почему раньше это не делается? Ну это вопрос не ко мне, это, это не моя компетенция потому что проводился обыск на НАБУ и э, управление защитой экономики они не входят э, в состав главного правительственного области поэтому сейчас живет реформа просто так, так, такие вопросы возникают время от времени мы еще не до конца все в том, что изменилась структура полиции, принципиально изменилась целый ряд подразделений, которые работают рядом, рядом, с нами, но не, не с нами. То у... есть, там никого не было вашего управления? Насколько я знаю, там были сотрудники управления запись экономики оно не входит в состав главного правительственного полиции Черниговского. То есть это отдельное подразделение. То есть это не политика, а чисто экономические преступления какие-то. Да, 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 Оно занимается отдельно. И сам, самое главное, что оно не входит в Сермейк. Вот часто возникает вопрос на полезу, допустим. Что вы не думают? ну, чьи там ну, не якой информации, если он Нет, ну, если не входят в Сермейк компетенции, они с тобой там даже пытаются выяснять, что потом зачем. У каждого есть четко очерченный круг обязанностей, то, что он обязан делать. Можучи з приводу роботи комісії, Зокрема, ОВК сьогодні також збирала брифінг, розказувала про те, що е, подання деякі були там у них з е, помилками. і принаймні одну заяву, одна з тих людей, яка не писала заяву як член е, ДВК, будучи. Наприклад, жителі нашого міста, вони кажуть, що писали заяву. Чи були якісь заяви з приводу того, що неправильно подані там, до ОВК якісь документи, чи якісь порушення з цього приводу не надходили до політики? От члени комісії скарга на народного депутата. На действия одного з народних депутатів, які присутні, коли ви заболівали. заболела голова, там несколько часов была пауза. Там, а почти... в чему полягала причина? Ну, как бы, и суть ну, скажи, ну, порушили ну, работы комиссии. Не ну, устроили действия, да, считаю, что, что, что типа, депутат вмешивается в деятельность как Ну, опять же, это, это же заявление одного члена, потому что это все пока субъективно. Если будет там какие-то факты вот, указывающие на, на, то, что были прямо нарушения, будем дальше действовать. Если это просто вот в этом свете вопрос такого плана. Любой человек имеет право заявить о том, что он думает, что есть преступление. И это заявление должны зарегистрировать в Едином въезде. Но вопрос в другом. Сколько будет проходить расследование этого момента? Если затягивается расследование во время выборов, то это позволяет людям выступать с заявлениями определенными, говорить, что это массовые нарушения, фальсификация, подкупы, хотя все базируется на каком-то предположении какого-то лица. Может быть, даже высокопосадился допустим. Ну, то есть как милиция, насколько быстро милиция будет реагировать на все это, и насколько быстро, чем в обычном режиме, будет она работать в этом. Ну, во-первых, регистрация всех заявлений сто процентов. Если они заранее абсурдны, да, то естественно по ним, то они списываются с включением суда. Если в них имеется основание предполагать то, что там на самом деле есть правонарушение, возбуждается, как говорили ранее дело, криминальное проважение. И по нему проводится расследование, в ходе которого выясняется, достоверные ли факты и насколько достоверны они, и есть ли возможность учения к ответственности. Вот, Если мы говорим об этом, то характерный пример, наверное, вот я называл, у нас есть э, одно криминальное провадживание, которое возбуждено по статье в 60-й части первой подкуп избирателей участника да, Поступило свернение народного депутата в Украине, в котором были была предоставлена информация о том, что вот, планируется одним из э, штабов предвыборных реализации так называемой сетки, о которой я говорю, предварительно. В, этой же, в этом же жвернене были приложены списки людей, членов вот этой сетки, либо пирамиды. Но вот эту информацию мы не имеем права не проверить. И, и в это же время по, по этому же факту, насколько, насколько мне известно, я сам не видел, но знаю, что было наверняка, некоторые политические деятели публично высказывали, равнородно, эту же информацию. Этого мы не имеем права не зарегистрировать. Так как ну, есть вопрос, вопросы в том, что это э, на самом деле правда. Ну, точ, точнее не вопрос, а есть э, уверенность, что это правда на самом деле. Проводим расследование, будем выяснять все это. Сколько времени это займет? После 17 числа это же уже никому будет неинтересно. В принципе. Время займет столько, сколько необходимо для выяснения истины. То есть мы не можем сказать, что подтвердится эта информация за день, мы через день Вот дозу. Сколько предусмотрены максимальные сроки? До, до, до выяснения обстоятельств. Да, думаете? можем это делать. Ну, в этой ситуации вы правы на 100%, что мы постараемся сделать это максимально. И в том числе я надеюсь, что первые результаты, надеюсь, подчеркиваю, потому что не один я, ни одна полиция занимается расследованием, у нас ведь есть и прокуратура официальная, которая ставит в свои условия. Но я надеюсь, что в ближайшее время появятся конкретные результаты. По крайней мере, есть криминальная проважность земной, причительная, которую можно непосредственно предъявлять медозы в ближайшее время, по моему мнению. У меня два вопроса. По поводу прошлого года. помните историю с Тойотом, с мужем, в общем-то, с Малышевым он делал в Чернигове, был даже на Тарисковом, потом тоже в студии Геннадий Кордон. А что впоследствии с этим делом, по одному из них, оружия, есть ли какие-то ошибки, какие-то в этой ситуации? Первый вопрос. И второй вопрос касательно двух сотрудников полиции, которые, по сути что стали жертвами, которые были у да, в сбоке. Будет ли по этому поводу проводиться какое-то расследование касательно этого Или они, они получат моральное право, Посчитаю, что да. На вижу. первую часть вопроса отвечу сначала. Да. По поводу той ситуации, которая такая известна, получила известность в этой стране. Да? Формально, формально в ней не присутствовали признаки. То есть наличие оружия, которое было зарегистрировано официально, официально и легас официальным не повод для порушенных наличие, денежных, наличие денежных сумм даже больших тут при себе. В нашей стране тоже уголовно не наказуемо. Все остальное, к сожалению, явилось, не явилось портажом для того, чтобы Формально те, те вещи, которые, о которых вы говорите, они не являются поводом для, для Поэтому поэтому оно не получается вообще завершение. К сожалению. Может. А по сотрудникам ну ситуация, по моему мнению, была вот видимая. Сейчас смотрите, как она, не по моему мнению, а объективно, как она выглядит. Люди граждан, представители ромацкого режима выходят на, по их мнению, на, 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 вы, вы, выявляют правонарушение. На, оно на самом деле было выявлено. Люди, которые прямо не имеют к этому отношения, вызывают полицию с целью того, чтобы полиция описательно задокументировала то, что они выявили. И в ответ, на, в ответ на это видит приезд на гражданской фрукты и явно такое хамское поведение сотрудников полиции, которое прямо текстом посылает. Ну, не прямо текстом, я немножко преувеличиваю. Тут есть видео, если с... может показать, по пока. Там все это четко зафиксировано. Понимаете, если у меня были какие-то малейшие сомнения, я таких жестких мер не предпринимал. Поведение сотрудников полиции было настолько циничным в этой ситуации. Просто вот ну, отталкивающий хамство. Подцепитесь, меня шел ко мне прислали. Вот, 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 вот такое, такое поведение, вот, вот, и по-другому реагировать нельзя нельзя было. Я понимаю, что это жестко, но это жестоко с моей стороны. Такие действия нужно посекать кофе. По вот ситуации, понимаете, с моей точки зрения начальника, я, я руководитель там, да? Мои подчиненные выезжают на то, что гражданские лица находят правонарушения и плюют просто на то, что, то, что и просто элементарно не выполняет своих функциональных обязанностей. А что они должны были сделать? Они должны как минимум зафиксировать факты и изъять материалы, которые э, изъять те с машины те, те документы, на которые указывается этой громадской режим Одно это не меня, какого решения суда на идею. Нет, это проводит, право мышление было очевидно. Есть документальное задержение, Сергей. Можно было вам богам. Чтобы это было всем понятно, что мои слова не были голословные, потому что я когда посмотрел, то принял решение сразу. Подавать суд им, конечно, можно это А не сказали, что они собираются дальнейшим делать после этого. Нет, нет, нет. Ну, если будут подавать, то пускай подают это право каждого ждать. Можна а сидіти відбили за собою своєму починали наші відсутні? Не, не стяжу, а, стежу. а стежу. Да, не, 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 не стіжувати, поділю. Вчора депутати міської ради голосували за звернення до Лакова і прокурора стосовно підкупу ну, підкупу, ну, підкупу виборців одним з кандидатів. На ну, вашу думку, ну як ви взагалі, прокоментуєте це рішення, чи? Ну, Затекаются высшие буду зацикавиться выше такая, знаете, профанация? Ну, это опять же, мы вертимся вокруг, вокруг, этой сетки пирамиды, о которой мы уже, уже говорили. Да, у нас в наличии есть списки предполагаемых участников этой сети. Не, мы на базе с Киева зацикавливаемся с ним? С кто имеется? Ну, с Верхней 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 Мы зачем еще верхний руководство, За что оно изменит? Есть криминальное провожение по этому факту. Что еще одно, еще одно, ну, <laughs> не вижу смысла. Я подчеркиваю, что мы в настоящее время у нас есть предварительные списки всех участников этого, э, этой, этой пирамиды. И мы сделаем все, чтобы не дать им их использовать. В том числе перечку криминальной регулярности. еще вопрос по пирамидам. Вот мне на днях передали жители Чернигова, наверное, будет вот заинтересованы, не заинтересованы, списки людей, списки пирамиды по прошлым выборам. Мы знаем все о том, что на прошлых выборах все эти видели очереди там, да. за хлебом, за зрелищем. Элечкой. Ну не будем. То есть э, списки были тоже так же сам. Вот они лежат. Кто наказан за эти списки? Кто заказан за эту там овес, а он не там ел, он с, э, Они списки, Давайте смотрите, кто официально обращался с, с, с этими списками? Я не могу сказать. Я уточню. Вы просто списки Если дали. Было официальное обращение. То... Что нужно Но людям вы сделать? Конечно. Мы ну, когда прошлый год нет, смотрите, ну, год, да, в, в любом случае это заявление о факте правонарушения. Другой в настоящем ли деле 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 не имеет да? не имеет значения мы все, все равно имеет, мы все будем передавать у нас уже даже данный факт мы деле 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 не деле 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 публичного даже деле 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 выступлений народных депутатов в самых разных там, телепрограммах, еще каких-то эфирах, уже это служит нам поводом для проведения проверки регистрации банка. Вот вы сейчас передаете мне эти расписок, это уже повод. Это прошлый год. Это прошлый год. В любом случае, это заявление о правонарушении, которое было. Ну, вот теперь напиши заявление и теперь... Нет, заявление, уже этого достаточно. Но, нет, естественно, потом потом вы будете тоже участником кстати вы говорите по факту вот вернемся сегодня был брифинг представителей овк то есть официальное лицо озвучивало о том что поданные документы выборные документы с элементами фактически фальсификации то есть уже озвучено официальным представителем что такое есть это тоже нарушение которое наверное надо... Ну, нет, люди не за других людей, люди, которых указывают в документах, которые вообще непонятно откуда, непонятные контакты, то есть нарушение формы ведения документов, фактически, при том, что еще обвиняли, что это фактически один из кандидатов, 40 или 41 там технических кандидатов, которые подавали документы, из-за этого народные депутаты тогда приезжали, сказали. есть конкретные факты, они кто-то там где-то что-то подделал. Там фамилии там... указывались даже на брифинге. Если это, это, то, то тоже будем, у нас есть подразделение, которое мониторит все это и тоже будет брать проверку. То есть заявление на брифинге достаточно для проведения проверки или нужно опять такие? Ну, писать? То, что, заявлять можно что угодно. Можно заявлять, что я получаю пенсию на 30 тысяч и у хожу каждый день. Ты даже не можешь, это не будем проверять. Я, я просто то, о, о, о том, что мы оцениваем каждое заявление. Если оно абсурдно изначально, естественно, никто не заниматься, не будет тратить время. Если мы, мы, все взрослые люди, все обладаем на определенной степенью развития. Нет, там, это есть там конкретная понимаем, фамилия. Где, где чел... есть основания для проверки, там мы будем проверять. Депутат Миско и Рады, конкретная фамилия человека есть. Вы... И Еще, одна тенденция. Я, более, Еще одна тенденция. Вчера во время митингов под горсоветом и на фотографиях всюду видно, и на видео огромное количество привлекалось несовершеннолетних, как участников митингов, держащих транспаранты, выкрикивающих. То есть фактически привлечение несовершеннолетних может ли рассматриваться тоже как нарушение и соответственно реагировать? Если, э, будет, если будет выявлен факт платного участия, mm -hmm. его надо выявить и доказать. То есть мы подозреваем, это, но, мы тоже понимаем о чем говорим, но чтобы... Человека привлекать к ответственности, либо людей, которые привлекли к ответственности? Примен... Именно что несовершеннолетние, на самом Именно деле. Нужно, даже изменить факт того, что они это делали платно. Mm -hmm. <связанное> а в принципе несовершеннолетние а могут участвовать? Да они уже раньше не участвуют. Если, он участвует, там, если он может 16-16 лет, в какой-то акции. вообще <связанное> до 12 лет. <связанное> Другое дело, если он привлекался <связанное> кем-то за деньги, то это, это нужно доказывать детальна, в качества Еще одно такое питание с признаком политики. Вас привязывает до однией политичной силы кажи, что вы выполняете и в Казеле, Насколько скольких это видоизменениях? Ну назови уже, Коли какая... я уже неоднократно не свою свою точки зрения по этому поводу высказывал, и она для меня принципиальна. У меня в своей жизни связаны с одной политической силой, и я отвечал однообразно. Я считаю, что сотрудник правоохранительных органов имеет право на, свой, э, имеет право на высказывание только в одном месте, кому или голосовать. Вот это моя главная, принципиальная позиция. И там я буду, и там я буду симпатизировать той или иной политической силе лишь в одном месте. Также рекомендую сделать в Каждый из нас человек, имеет право на свою жизнь, каждый имеет право на какие-то симпатии, антипатии, но в моей ситуации это лишь Больше, больше, вот это единственный комментарий, который могу дать потом. Вы пойдете и Шостова пропустите. Нет, я в не пропустил. Ну вот так вообще. Еще одно запитание вот в ОВК был, и там приезжали депутаты, кандидаты, и они учинили скандалы, такие суточки, кодорбейки. Поліцейські знаходяться в будівлі, але вони не реагують на це. Чи мають вони якось їх ну, стихомирювати, рознімати, ще щось робити? Чи тільки потім протоколи ставити, що той тому набили? Народні депутати степень нарушення, степень тяжких нарушення частного порядку. Це просто ругань між кем між таким депутатом і другими членами комісіями, що це не тянет на вшательство сотрудників поліції. Если это уже переходит на уровень какого-то физического там воздействия, в то, принципе, полицейский обязан вмешиваться. То есть полицейский сам на месте оценивает ситуацию и принимает решение о степени своего участия в той или иной ситуации. Ну, ну, чем она была словом? Ну, я бы, вот агенты, вот это, ну как бы по сути, бракировка такая, негласная. А Очень абстрактно, да. мягко, негласно. Мне нужны, если вы хотите, чтобы мы, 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 мы оценили жесткость там, действий сотрудников полиции, нужны конкретные факты, что, что, что уже было то Допустим, если блокируют, как они блокируют? Причем того, что говорили что-то, да, депутаты? За это мы никого, никого никак не привлечем. Нет за что никакой ответственности. Если бы они там кого-то тягали и били, это тоже другая ситуация, да, пусть с каминами поражены, там, и подносили в административное 17 числа сколько сотрудников полиции будет ВВК работать, насколько будет их активным работать, круглосуточно там или как там будет? Да, ну, служба будет нестись в обычном режиме. К сожалению, для нас уже вошло, вошло, в систему внесения службы на избирательных участках. Планируем до 500 человек привлекать как ранее общественного порядка на, на, участках и в районах, вместо расположения этих участков. Я не думаю, что будут какие-то серьезные правонарушения, связанные с провокацией во время самого избирательного процесса. Как это будет происходить до процесса потом... Расклеивание да. чернухи. Что? Расклеивание чернухи. Ну, чернуха в том числе. Кстати, чернуха, если не хочу хвастаться, но в, в, этом году ситуация чуть лучше, чем чем предыдущий. Да, и пока нет. Нет, я скажу, что мы пока говорим о серьезных правонарушениях, это что очень большое количество задержанных за нарушение правил водоводства в том числе патрульной полиции, которая активно в этом направлении работает, уже протокол составляется на высоте всех фактов, без исключения. Их достаточное количество. А и сколько есть? там штраф, еще ну, там? Там штраф, по-моему, один комиссии, вот до чего дошло дело. комиссия принимает решение, не, не, полиция. Но штрафы там будут. Там. Владимирович, у меня вопрос по поводу сотрудников полиции, которые нарушают э, правила вождения автомобилем. Если фото видео, и доказательства разные, не то неправильно где-то повернул, остановился на зеленой зоне, фиксируйте ли это нарушение, есть ли какие-то наказания для да, этих полицейских. Ну вот в интернете несколько статей было по поводу нарушения. Ну, на в Фейсбуке фотографии укладываем. Фиксируем, просто степень, наверное, ну, степень серьезности нарушения нужно учитывать тоже, да? Ну, то есть, в каком месте? Не, не Смотрите, если опять же, идет реформа, очень сложно однозначно отвечать на те вопросы, которые сейчас ставятся. Есть несколько подразделений, есть патрульная полиция, у них своя служба мониторинга. Есть главное управление полиция, у них у нас, у нас своя инспекция по То есть, эти службы в их функциональной обязанности входят в мониторинг в таких ситуациях. Хорошо, в связи с этим, вот неделю назад дедушка погиб после Красного моста за отделение полиции. Может, лучше бы было запретить там машинам ставить свои машины, водителям ставить свои машины возле отделения полиции. Чтобы что не возникало что таких ситуаций. На отделение ставить. Более. В другом месте. Очень тоже очень абстрактно. Да, в городе это проблема городская на самом деле парковка. И она пока, пока не решена, в том числе и в том месте, где вы сказали. Это подразделение э, полиции, а там еще находится на Красном мосту, там еще находится и, подразделение сервисного центра. Но в любом случае там люди, которые приезжают туда, в любом случае они приезжают на автотранспорте.

Так, у нас є особи, яких ми можемо притягнути. Але по суті, останні передостанні вибори ці, які були в минулому році, важко блегний, по суті, пан Шевцов кришував ці всі схеми і про них теж знали. І е, люди, які стояли за цими схемами, вони не те, що не покарані, вони отримали підвищення. То що ж тоді виробити на своїй посаді? А хто тримав хто підвищення? Ну, ви, очевидно, знаєте, краще ніж. <свят> если бы я знал, я бы не спрашивал. Ну, я уже назвать там фамилию Примара, да, и еще там еще какие Посмотрите, ну... Главный <свят> пирамидос. <свят> <свят> я же уже объяснил, ответил часть, можно ответить просто отвечу еще раз. Дело в том, что э, те, так как мы называем схемы, которые использовались на предыдущих выборах, формально вписывались в рамки законодательства. Суды Чернигской области приняли решение, если вам интересно, я вам там скажу, которые полностью оправдывали и давали правовую оценку тем схемам. Эти действия были признаны законными, как раздача продуктов питания, так и раздача денежных средств под единой под... Что сейчас дальше? Что происходит сейчас? В настоящее время ни одна схема не работает на сегодняшний день. Под... Мы под... говорим о том, что это готовится делать. Если вы знаете хотя бы один пример действующей схемы, то начнем с Там Скажи. сегодня его озвучил. Там на Китас э, агитаторы, которые приводят 5 людей по округу, получают 1000 гривен. Вы не знаете эти да, это же гривен? Знаете, никто, а я могу вам гарантировать, что, -то что, -то что, -то что -то никто никаких денег, пока не раздавал. Нас... Что -то? нет? Кажут, что это будет за тысячу Ну, <реш> кажут, много чего кажут. Я, я, тоже говорю о том, что мы будем привлекать людей к ответственности. Я вам говорю еще, раз, что на данный момент, на сегодняшний день, ни один человек деньги еще не получил. Нам известны механизмы защиты, нам известны люди, которые будут участвовать в этих схемах. Нам известно целый ряд других подробностей, которые будут, э, которые, которые, будут этом. Мы готовы к тому, что деньги, эти, эти, деньги начнут раздаваться и готовы препятствовать. То есть, по сути, повторится схема, повторится сценарий минулого года. Когда все все знают, все до всего готовы, но, по сути, никто ни, ни за что не понесет покарание. Шевцов где? Шевцова в том году все так называемые схемы материальной помощи жителям, гражданам нашего города, они были признаны законными. Раздача денег благотворительным фондом не является нарушением. Вот в этой ситуации. Ну, закон, закон, к сожалению, так, Сейчас так тоже. Как Раздача продуктов питания в качестве там, помощи, ну, мы понимаем, что подачка на самом деле, да, подкуп, тоже в том, э, в том варианте, как это, это используется в прошлый раз, тоже не было признано. Судом. Когда, когда суд не видит в этом правонарушении, то полиция никак не выявит там больше, чем суд. А, скажите, ну, а э -э в этот раз мы ждем. В этот в раз мы... ...нам такие органы правосудия, которые все знают, все разумеют, а никак отреагировать не могут, потому что все законно. Почему а они шукали так так не искали... Так вот, проблема не в, в, в том. Проблема, опять же, проблема в том, что закон не позволяет в данной мере правоохранительным органам на 100%...